Есть люди, которые становятся частью души своего народа. Их помнят за искренность, за талант и уникальность. Здесь, в Грузии, к счастью, таких людей множество. Но сегодня мы прогуляемся по местам, где родилась и творила актриса, чье имя навсегда вписано в мировую кинематографическую историю. Думаю, вы уже догадались, что я говорю про прекрасную Софико Чаурели. Софико родилась в семье, где искусство окружало ее с первых дней в стенах этого дома. Отец Михаил Чаурели был великим режиссером, а мать Верико Анджапаридзе – легендой театра. В этом доме собирались самые яркие умы и выдающиеся таланты. Сейчас же это действующий дом-музей, в который, к моему сожалению, мне не удалось попасть, так как дверь мне не открыли, а на номера, указанные в интернете, никто не ответил. Но адрес и график работы музея оставляю для вас в этом окошке. Может быть, повезет вам. В театре имени Марджанишвили Софико проработала большую часть жизни и всегда говорила о том, что театр для нее – это второй дом. Сцена этого театра стала тем пространством, где ее талант раскрылся во всей многогранности. И, к моему счастью, двери второго дома Софико были открыты. И я не просто оказалась внутри, но и удостоилась чести познакомиться с невероятными сотрудниками театра, заглянуть в ее гримерку, а главное – взять интервью у актеров, игравших с ней на одной сцене. Счастлива, что могу поделиться с вами этим сокровенным и трепетным для меня моментом. მას ჰქონდა არაჩვეულებრივი უნარი ადამიანებთან. ძალიან კარგი და ისეთი ჯანსაღი კონტაქტის დამყარი. ამას ვერ ისწავლე. ეს არის თანდაყოლილი თვისება. არსებობენ ერთი ამპლუის მსახიობები, მაგრამ სოფიკოს ჰქონდა ადამიანი, რომელიც შეიძლება იყოს აბსოლუტურად მრავალფეროვანი, ასეთ როლებს ასრულებდა. ყველაზე დიდი ასევე შოკი ჩემთვის იყო, როდესაც სოფიკომ პირველად გადაწყვიტა უცებ სპექტაკლის დადგმა. არასოდეს არ დაუდგამ სპექტაკლი სოფიკოს მანამდე და მე მითხრა რომ შენ იქნები ჩემთან სპექტაკლში. ალბათ ეს წლები იყო ყველაზე ბედნიერი ჩემთვის. ახსოვს, როდესაც სოფიკო მოვიდა ჩვენთან სახლში, პირველად მოვიდა ბაბუაჩემთან ერთად და მაშინ იყო ახალი ძორი. როგორც თვითონ იწახდა ზაპასნაია ბაბუშკა. სოფიკო როგორც მსახიობი მომწონდა და აღფრთოვანებული ვიყავი ბავშვურად და ვერ ხვდებოდი რამდენად დიდი მსახიობია უბრალოდ მიყვარდა აუხსნელად და გაუცნობიერებლად და მერე უკვე გახდა ჩემი ბებია. Она просто бесподобная была во всех сферах. Домашняя, и стирает, и готовит, и там что, и драться могла. Да, серьезно, и драться могла. Она была такая человечная, у нее была внутренность богатая. Софико Чаурели удостоилась множества наград и сыграла множество культовых ролей, которые остались в сердцах зрителей. Одним из самых известных и значимых фильмов с ее участием стал шедевр Сергея Параджанова «Цвет граната». Здесь она сыграла свою величайшую роль, а точнее целых 6 ролей, каждая из которых бесподобна. Ее талант был безграничен. Одним лишь взглядом она покоряет сердце своего зрителя и заставляет забыть о времени. И здесь, на этом месте, где время останавливается, Софико Чаурели обрела свой последний уголок покоя. Но для всех тех, кто когда-либо любил ее искусство, Софико остается живой. Живой в каждом кадре, в каждой роли и в каждой улочке ее любимого города.